Привет. Ты думаешь, что в твоей жизни осень? И увядает все, в чем видела ты свет. И потому почти уже не просишь, о чем горело сердце раньше, вспоминая наш с тобой завет. И в глубине твоих прекрасных и темных, словно ночь, глазах погас восторга солнца лучик, и где-то затаился даже страх. О, нежная, такой я создал, и именно такой тебя. И если думаешь, что осень, то это для принесения лишь моего плода. Я так стараюсь в твое сердце вдохнуть надежды свежий вздох. Любимая, доверься мне, я знаю, что труден и тяжел твой жизненный поток. Закрой глаза, вдохни, расслабься. Почувствуешь, как я люблю. Я обнимаю твою душу и озаряю светом жизнь твою. И не смотри на свои страхи, как на огромных огненных врагов. Ты можешь просто их оставить, шагнув решительно в присутствие мое. Со мной ты сможешь даже больше, чем в самых смелых и несбыточных мечтах. В моей любви ты сможешь строить прекрасный и уютный дом в моих садах. И то, что думаешь, засохло, по силам нам с тобою оживить, и в чувства, что давно потухли, жизнь и мой свет пролить. Я так хочу своей любовью наполнить внутренность твою, расширить сердце и своей заботой восполнить всякую твою нужду. И ты прекрасна, так тебя я вижу. Не позволяй лукавым мыслям сеять вздор. Я положить в твои уста желаю конкретности и мудрости затвор. Любимое дитя, ты очень многоценна. Не думай, что где-то недостойна ты. Ты проводи почаще со мной время. Я научу тебя, как возводить мосты.